звільнити останнього за частиною 6 статті 260 Кримінального кодексу України. Подзащитник полностью признал свою вину на стадии, досудебного следствия. Искренне раскаялся с отдельным. Эта искренность носит не формальный характер. Он действительно активно сотрудничал с досудебным следствием. И сейчас, в принципе, признает свою вину. не, действия его не носили так, большой общественно опасный характер, заключается только в том, что стоял на блокпосту, там проверял машину, то есть оружие при себе не имел. И э, с учетом его отношения к совершенному общественно опасному уголовному правонарушению, с учетом его личности, с учетом его отношения к тому, что он совершил, я прошу все-таки освободить его да, моего подзащитного от уголовной ответственности на основании части 6 статьи 260 уголовного Кодекса Украины. Сегодня состоялся суд. Меня освободили от ответственности. Программа службы безопасности действует. Призываю всех вернуться домой, как я. Я, как мать, обращаюсь к всем материалам. Ваши сыновья должны вернуться домой. Программа действует. Моего сына сегодня освободили от наказания. Я надеюсь, что будет все хорошо.